Друзья, всем большущий привет! С вами Андрей, и вы на канале «Каревая жизнь на Кипре». Сегодня у нас будет с вами очень интересная экскурсия. Мы приехали в очень знаменательное место на Северном Кипре. Это город-призрак Вароша. Я не могла говорить, я не могла дышать здесь. Я вот прям так окунулась и почувствовала вот их, эту атмосферу, вот их горе. Этот старый город был закрыт в течение 50 лет. И буквально год назад его открыли для посещения туристами. А сейчас я вам немножко расскажу историю этого города. В середине 20 века это был один из самых популярных курортов в Европе. В 1974 году турецкая армия вторглась на территорию Кипра после того, как греки начали притеснять коренное население турков. После того, как турецкая армия вторглась на территорию Кипра, войска ООН вывели всех жителей этого города в течение буквально нескольких часов на южную сторону. Люди ничего не успели даже с собой забрать, и в домах оставались где-то гореть свет, где-то в холодильниках лежали продукты. То есть все люди покинули этот город буквально в течение нескольких часов. И вот в течение 50 лет по резолюции ООН этот город был полностью закрыт. Сюда был запрещен любой доступ. То есть сейчас можно увидеть здание после того, как начали запускать сюда туристов. Все сохранилось так же, как это было в 1974 году. Единственное, что разрушаются, конечно, со временем эти здания. Год назад Варошу открыл вместе с президентом Турецкой республики Эрдоганом президент Северного Кипра Эрсин Татар. Сейчас на Вароше открылись пляжи, и турки-киприоты хотят полностью восстановить это место. Все здания сохранились примерно в том состоянии, которое они были 50 лет назад. Можно увидеть старые вывески. Вот даже значок Toyota, это значок, наверное, один из самых первых, когда он появился. Вообще Вароша это был один из самых классных курортов. Тут сюда приезжали знаменитости, Бриджит Бардо, многие европейские звезды. Тут было очень много пятизвездочных отелей, одни из самых лучших пляжей в Европе. Вообще, вот честно говоря, больно на все это смотреть. Вароша – это как памятник конфликтам между людьми, которые разбивают многие судьбы. И много людей, которые жили в этих домах, до сих пор не могут вернуться из-за этих конфликтов к себе домой. Видно, да, чей-то дом, еще ставни. Все заросло. Такое немножко гнетущее чувство тут, когда ты находишься. Знаменитое кафе Эдельвейс. Как ваши ощущения, когда вы находитесь в этом городе? Когда я тут была в прошлый раз, я шла и плакала. Я так как-то впечатлилась, у меня были такие ощущения, как вот утрата людей, своих домов. Я настолько... Я помню, я не могла говорить, я не могла дышать здесь. Я вот прям так окунулась и почувствовала вот их,
эту атмосферу вот их горя, да, людей, которым пришлось покинуть свои дома, покинуть свое место родное и уехать. Вароши – это символ противостояния греков, киприотов и турков-киприотов. Противостояние двух больших держав – Турции и Греции. И как обычно в этих противостояниях всегда страдают обычные люди. Здание старого отеля. Видно балкончики еще. Очень похоже, что здание только начали строить и его не сумели закончить. Во всех зданиях почти нету окон, многие стекла выбиты, двери заколочены. Такое угнетающее впечатление оставляет. Когда-то это были большие магазины, красивые холлы красивых зданий. Когда сюда первый раз приезжали, почти никого не было из туристов. Такое ощущение, что ты попал в какой-то апокалипсис. То есть вроде здание есть, но все разрушено. И из людей никого. И вот сейчас мы с вами выходим на красивейшую набережную, на очень известный пляж, который гремел на всю Европу и был одним из самых популярных мест отдыха европейских звезд. Сейчас, ребята, мы с вами можем увидеть, в каких масштабах трагедия произошла в 1974 году. Все это вплоть до горизонта было самым популярным курортом Европы. Это были супер пятизвездочные отели, дорогие дома. Сюда приезжали отдыхать европейские звезды. Огромная береговая линия. И все это 50 лет было закрыто и разрушено. С этой стороны видно здание разрушенных пятизвездочных отелей. Почти нигде уже не осталось окон. Отсюда можете почувствовать масштаб того курорта, который был здесь 50 лет назад.
Вот и закончилась наша прогулка по городу-призраку Ворош. Если вам было интересно, ставьте лайки, пишите в комментариях, какие у вас ощущения после просмотра этого видео. Всем до встречи, спасибо, что были с нами, пока-пока.